дня, и каждый день вы должны эту методику выполнять. Если вы хотите быть здоровыми, да, здоровыми, значит, эта методика состоит из 3 частей. Первая часть. И я вам хочу сказать, что это не я придумал, да, эти методики. Это взято из йоги, из цигун и так далее. И как бы вот я объяснил, что они вот действительно работают классно. Вот. То есть как это вот ноу-хау, да, 30 лет. Вот. У меня ученики, да, там 3500 учеников, да, за 30 лет. И вот конфедерация целителей, я ее создал на основе своих учеников. Они же вот, как бы, по всей России. По всей России. И знаете, когда я с людьми делился своими знаниями, да, вот как частица, да, вот меня, да, и какая помощь нужна от меня, то есть я всегда, знаете, открыт для вас. Вот здесь вот мои визитки будут, да, вы потом визиточки возьмете, мало ли что в жизни, позвонили, и я помогу всегда. Вот. Смотрите, утренний настрой. Опять же, это древняя йоговская методика, которая называется, значит, первое, вы себя настраиваете, да, настраиваете на здоровье, и с другой стороны, вы себя заряжаете энергией новой энергией. Наполняете, то есть это как бы наполнение энергии. Смотрите, в чем она заключается? Ни в коем случае глаза не открываем. Вот утром проснулись, на лице улыбка. Вот вы должны, чтобы улыбка у вас была. И вы должны почувствовать вот свое тело, какое оно нежное, какое оно расслабленное, какое оно любимое, да? Ноги, руки, да? И вот вы улыбаетесь, и вы должны от 2 до 5 минут посмеяться, или про себя, или знаете, как бы в полголоса. Но когда вы будете одни, лучше всего смеяться во весь голос. Потому что, знаете, там, наши домашние могут не понять, что делать. То есть, здесь смотрите, что происходит. Если, допустим, нас утром, да, утром сознание спит, подсознание работает. Если утром нас кто-то разбудил, какой-то звонок, какой-то там, понимаете, и первая пришла негативная информация в наше подсознание, вас на целый день зарядили на негатив. И вы ходите, срываетесь на ближних, на работе, там, в транспорте и так далее. Понимаете, то есть вы здесь не виноваты. Человек не хозяин в своем доме. Понимаете, это вас запрограммировали, да? Поэтому, чтобы этого не было, вы, значит, каждое утро на лице улыбка, да? Вот представили, почувствовали тепло всего своего тела, да? И посмеялись. 2, 3, 4, 5 минут, да, посмеялись. Подсознание, понимаете, начинает выбрасывать в кровь, да, такие гормоны, ферменты, что вы омолаживаетесь, оздоравливаетесь. Вы должны себя каждое утро, да, вот именно настраивать на позитив. Это необыкновенно тяжело. Вот воля. Это не очень просто, понимаете, утром, да, вот себя заставить поулыбаться, посмеяться. Но вы должны, вот если вы хотите быть здоровыми, да, здоровыми, молодо выглядеть, да, для глубокой старости, смеяться каждое утро. И вы здесь параллельно заряжаетесь энергией, и ваше подсознание выбрасывает в кровь такие ферменты, химические вещества, которые нас омолаживают, оздоравливают. Я, знаете, вот даже больше вам скажу. Я вот когда людей в Москве обучал в 90-е годы техникам гипноза, да, и вот смотрите, человека вводим в состояние транса. Вот он
в гипнотическом состоянии. Я ему даю стакан воды. Говорю, это водка. Ты сейчас выпьешь, опьянеешь. Он пьет, и все, понимаете, да. А у нас вот через стенку была химическая лаборатория. И вот мы брали у него анализ крови, в крови алкоголь, хотя он не пьет. Понимаете, вот наше подсознание как работает. Потом с другой стороны, вот американцы проводили такой эксперимент. Значит, одного приговорили к смертной казни через укол яда, да, вот инъекцию. А там же, знаете, вот они же, там смерть, да, они устраивают такое шоу, да, губернатор, там, значит, все его заместители вот сидят и смотрят, как этого бедолагу убьют, да. И вот в назначенный момент, вот он сидит уже, ему подключили там капельницу, и вместо яда ему ввели просто дистиллированную воду. И он умер. Подсознание сразу вот получило вот эту установку, да, и убило его. Понимаете, как важно, да, как важно именно иметь позитивную утром установку, да, чтобы вы были здоровы. То есть иногда мы просыпаемся, как надо это сделать, то сделать, то. Да ничего не надо, понимаете? Надо собой заняться, чтобы вы были здоровы. Кстати, вы вот эту методику потом будете своим пациентам. Потому что они в основном, вот ваши пациенты, они приходят, да, вот они думали, махнули там то, сё, понимаете, он 20 лет, у него что-то болело, да, а вот они хотят, значит, чтобы вы за один сеанс это все убрали. Так не пойдет, чтобы они у вас каждое утро смеялись, понимаете, так. Потом ему объяснить, откуда у него эти причины, да, потому что он там злится, потому что он там, вы понимаете, желает кому-то там плохого и так далее. То есть объяснить, что должна быть позитивная установка на жизнь, радоваться жизни, видеть в жизни не плохое, а хорошее. Это, знаете, вот я вам такая притча, да, огромный такой вот луг, да, цветущий. Пчелы летят, они что ищут? Они ищут нектар, да? А мухи летят, они другое ищут. Понимаете? Поэтому вот мы должны научиться в жизни видеть только хорошее. Хорошее. Это вот такая была женщина, которая занималась йогой, да? Она до 115 лет прожила. Она по всему миру ездила, там, сеансы проводила. И она что говорила? Вот как бы в конце занятий. Она говорила, значит, всех вот настраивала и говорит, повторяйте за мной, я свет и любовь, я мир и спокойствие. И я излучаю свет и любовь, мир и спокойствие всем людям, которые меня любят и которые меня не любят. Я свет и любовь, я мир и спокойствие. И я излучаю свет и любовь, мир и спокойствие всем людям, которые меня любят и которые меня не любят. И вот еще одна установка психотерапевтическая. Это, знаете, вот кто занимался или будет заниматься, да, вот у Романиной Елены Васильевны, да, чтобы получить вот такое удостоверение, да? У кого есть, отлично, да. Так вот, смотрите, вот Романин, да, в своей книге, я вообще считаю это бестселлер, да, у него книга называется «Психология, философия и религия». И вот она рассматривает, он рассматривал все методики, да, которые были йога, все религии, шаманизм, там эти великие греки, да, которые там вот Платон, Сократ и так далее. И вот он говорил, что любовь к другим, да, вот любовь моя к другим,
тебе важнее, чем им. Понимаете, потому что любовь, она вечна. Она, любовь, понимаете, настраивает нас на позитив. То есть вот это вот вы запомните, что любовь к другим тебе важнее, чем им. Следующая методика. Любовь к другим тебе важнее, чем им. Следующая методика тоже утром с закрытыми глазами. Это уже методика из цигун взята. Вот смотрите, вы лежите так с закрытыми глазами и начинаете улыбаться своим органам. Представили свой головной мозг, да? Ему улыбнулись. И должны образно представить, что головной мозг улыбается вам. То есть, как вы друг другу говорите, доброе утро, да? Потом дальше, там сердце. Сердце представили, да? Тоже поулыбались. Сердце вам, значит, а вы ему. И так все органы, особенно ваши слабые органы. Эта методика даже лечит. Очень хорошо. То есть, Дипак Чопра же, да? Это методика Дипака Чопра. Да. Да, цигун. Да, то есть это цигун, это китайская, то есть я не придумал, то есть очень хорошо работает. И третья методика. Я уже вам говорил, психотерапевт Куэ, да? Куэ, который ездил там по всей Европе, да? И вот он вывел такую универсальную формулу. Он говорит, что каждое утро с закрытыми глазами нужно сказать такие слова. 21 раз. 21 раз. С каждым днем у меня во всех отношениях все лучше и лучше. С каждым днем у меня здоровье все лучше и лучше. С каждым днем у меня во всех отношениях все лучше и лучше. То есть программирование себя. Это помните, как есть такое выражение? Если человеку сказать 100 раз, что он свинья, он захрюкает. Да? А если мы каждый день говорим, что у меня в жизни будет хорошо, но так и будет. Так и будет. Это программирование идет. Вот. И он также говорил, что 21 раз вы говорите, да, с каждым днем у меня все лучше и лучше, с каждым днем у меня здоровье все лучше и лучше. Он говорит, это как узелочки мы завязываем, да? И точно так же вечером, перед сном, проговаривает вот эту вот, формулу, да? С каждым днем у меня во всех отношениях все лучше и лучше. Число 21 на что привязано? 21 раз. А чего? Ну, понимаете, дело в том, что здесь же как, вот, недаром же 21 это очко, да? Да, то есть это нумерология, это как бы каждая цифра имеет свою энергетику, да? Вот, допустим, в сауне, я вам скажу, вы будете себя программировать до 100 туфлей. Понимаете? Вот у меня спрашивают, ну вот мои предки так вот, понимаете, делали, да, в бане для того, чтобы жить долго. Вот. Так, это хорошо, это утренний настрой. Потом вы мне расскажете, как у вас... Да, и еще, смотрите, еще такая йоговская методика. Вы утром начинаете смеяться, а смех у вас будет неискренний. Знаете почему? Это опять не от вас зависит. Вот здесь, да, в районе Вишухи, у нас появляется блок. Блок. Да? Вот вроде бы смешно, да, а мы не смеемся, да? Вроде бы плакать надо, да, а мы не плачем. Вот этот блок, он мешает нам выражать свои эмоции. А мы, вот целители, да, мы должны быть какие? Мы, наоборот, чистые такие, вот, и смеяться, и... да.
И поэтому, вот, чтобы снять вот этот блок, есть такая очень хорошая методика йоговская. Взяли бутылку, 1,5-2 литра воды, да? Вылили в какую-то там, допустим, в ковшик, да? В ковшик. Туда добавили столовую ложку соли. Размешали. Идете в ванну, и большими глотками начинаем пить, и потом эту воду нужно выбросить назад, то есть вырвать. И как раз вот это вот уход воды из желудка, она вот снимает этот блок. Вот вы увидите, у некоторых там какая-то зелень, там какая-то там пена и так далее. И появляется такая легкость. Вы вот знаете, на протяжении всего дня легко выражаете эмоции, то есть вот блок снимается. Йоги, они рекомендуют очищать таким образом вот себя неделю. То есть для того, чтобы... Да. Только здесь, знаете, какая вот ошибка? Некоторые там вот глотнули, да, и подождали. То есть глотнули и подождали. Она уходит далеко, и там вы уже... А здесь надо вот, помните, как в детстве промывали нам желудок? А большими глотками пьете, и она вышла. Методика очень хорошая, но, понимаете, целитель, он должен вот как бы знать вот эти вот техники базовые. По пути еще можно постройнеть. А? Можно еще постройнеть. Да. А у меня одна целительница, она говорит, я говорит, заставляю утром пить там по литру соленой воды. А она потом находит другой путь, понимаете, и очищается там кишечник. Вот. Евгений Георгиевич, в пользу того, что вы сказали, просто добавлю, что вот эта процедура, которую мы сейчас проговорим, отнеситесь к этому очень серьезно, потому что ни одна методика так не чистит печень, как вот то, что сказал Евгений Георгиевич. Спасибо. Спасибо. А содовые нельзя пить? Содовые. Соду? Нет, но вы понимаете, дело в том, что сода, ее нужно пить утром натощак, там, по пол чайной ложки. Это несколько другая методика. Это как вот нам этот юнгваки, да, там сода, перекись водорода и так далее, там все расписано. Я ее пью там периодически соду, для того, чтобы, знаете, вот, я потом вот вам расскажу именно как, что, то есть это вы мне напомните, я поговорю, вот, расскажу вам о том. Так, теперь, пожалуйста, вечерний настрой. Как себя вечером чувствовать?